сказать о жизни ветеранов Великой Отечественной войны, о наших нуждах, о наших запросах и об отношениях к оставшимся ветеранам. Вы знаете, в этот 2010 год считается годом юбилейным. 65-й 65 год победы Великой Отечественной войны. И нас, инвалидов, в частности, Великой Отечественной войны, с каждым, не то что годом, а с каждым месяцем и днем становится все меньше и меньше. Их в начале года было около 10 тысяч. Ну, в частности, в Закарпатской области за 10 лет – было инвалидов войны, я имею в виду управление внутренних дел, где я тоже служил и я откуда ушел на пенсию, было 94 человека, сейчас осталось 16. И скоро придет тот день, что не будет вообще ветеранов Великой Отечественной войны. Это останется единица, а потом один человек, а потом вообще их не будет. Вы и наши Говорится, дети, внуки не увидят живого ветерана Великой Отечественной войны в форме с, с боевыми наградами к этому идет нас сейчас уже ветерана Великой Отечественной войны нет ни в правительстве ни среди депутатов разных уровней и самому молодому ветерану Великой Отечественной войны 84 года вы представляете, мы пережили и голодомор, я имею в виду те, которые на Украине жили, и в России, и пережили Великую Отечественную войну, и многие искалеченные значит, инвалиды сейчас доживают последние, как говорится, дни. И надо прямо сказать, что отношение к нам очень и очень неважное. Но я приведу несколько примеров. Значит, есть постановление правительства, есть статус ветеранов войны, где указано, что какие необходимы должны быть, какое внимание должно быть к ветеранам, оставшимся инвалидам Великой Отечественной войны. Ну, в частности, речь идет об этом, что те инвалиды, которые э, прошли медицинскую комиссию и... Э, им необходим транспорт, машина. Для того, если он сам, может быть, ездил, сейчас уже большинство не ездимы, но проживает, если он и с внуком, или с детьми, которые имеют водительские права, значит, им комиссия медицинская втек областные определяли, что им вне очереди положен автомобиль. И что вы думаете? У нас на этот счет получилось не то, что вне очереди, а создались очереди по 15 лет, вдумайтесь, по 15 лет инвалид войны, вот в нашем возрасте, за 84 года, ожидает э, эту машину, как говорится, долг государства. Это я говорю за Закарпатскую область. Вот последние, ран, если раньше. Эти годы выделяли несколько машин, то когда пришел к власти э, президент Янукович и э, значит, э, Азаров, премьер-министр, ни одной машины вообще, даже в этот юбилейный год не выделили. А очередь продвигается. Очередь продвигается. Вот в частности, у меня документы есть, что за последние два года до сегодняшнего дня очередь инвалидов войны продвинулась на 76 человек за счет умерших. Значит, получается, что мы находимся в очереди смерти. Не за машинами, а за смертью. Мы, значит, я имею в виду участники нашего объединения жертв злочинного режима, ходили непосредственно в управление по социальной защите населения. Масола, это есть начальник управления, который этим вопросом занимается. С ним разговаривали и интересовались. А как же положение в других областях? А в других областях, ну, есть лучше, а есть еще хуже. Тоже нигде машин не выделяют. Ну, мне удалось 15 числа этого месяца быть в Крыму. В Севастополе я поинтересовался лично, ходил в управление социальной защиты населения и узнал, что они тоже в течение последних двух лет ни одной машины для инвалидов не выделяют. Какая причина? Причина в том, что нет средств в государственном бюджете. Но мы знаем, что в государственном бюджете нашли деньги на приобретение иномарок машин всем министрам. Причем он, даже начальник управления областных управления соцзащиты имеют не только машины на марке, а и по два водителя. Вот. Что значит нашли деньги депутатам Верховного Совета, которые шли на каникулы, или как они называют, на, на отдых, вот. нашли деньги на помощь им несколько десятков тысяч. А среди этих 450 депутатов нам известно, что из них 420 официально миллионеры. Значит, ну они требуют помощи. Нашли деньги на строительство, окончание строительства памятника и мемориала Голодомору. 170 миллионов. Нашли деньги на премии и помощь всем министрам. А инвалидам войны, оставшихся в живых, денег нет. Мы обратились, я как участник нашего нашей общественной организации, жертву злочинного режима, исковым заявлением обратились в суд. Написал исковое заявление в суд. И что вы думаете, судья по фамилии Король рассмотрение этого вопроса оттягивает, оттягивает, еще на полгода оттянул, на 21 декабря назначил, не хочет рассматривать без всякой, объяснения всякой причины. Я считаю, что несправедливое отношение к оставшимся живым инвалидам войны. Правда, я хотел еще отметить и второй вопрос, может быть и неприятный, что у нас на 65-м году Великой Победы над фашизмом нашлись такие ветераны, в кавычках, Великое Отечество Войны, который ни одного дня нигде не воевал, ни у партизанах, ни на каком фронте, вообще в армии не был. Но прописал себя к инвалидам, достал удостоверение инвалида войны, нацепил себя незаслуженно боевые награды несколько десятков. Представляете? Речь идет о председателя Совета ветеранов Управления внутренних дел Закарпатской области Брандурика Петра Ивановича. Этот человек значит, выдавал себя за ветерана войны и участник боевых действий и был избран председателем Совета ветеранов. И проработал 16 лет. Это управление внутренних дел, где каждый поступающий должен проходить спецпроверку и в обязательном порядке знать все его, под... все его подноготные. Кто он, где был, кто его отец, бабушка, дедушка и так далее. И что вы думаете? Назначили комиссию инициативную из участников войны, в том числе я там был. И установили, что действительно Бронтарюк нигде, ни одного дня не служил. Вызвали этого Бронтарюка, спрашиваем, как же ты получил удостоверение. Там да, ну, это ошибка. А как же ты боевые награды получил, где получил? Ну это тоже получилось все ошибочно. Доложили начальнику управления. Начальник управления, вместо того, чтобы принять меры, абсолютно никаких мер не принял, а поручил заместителю, а заместитель... После всего рассмотрения, причем у нас есть документы с архивом, все-все-все есть подтверждающее. А заместитель отвечает письменно председателю нашей инициативной комиссии из пяти человек-инвалидов войны, что Бронтарюк действительно является участником бою и действий Великой Отечественной войны. Но поскольку эти сведения являются секретными, то я вам сообщить об этом не могу. И Бронтарюк до сих пор работает. Мы обратились в Киев, представили туда все документы на 32 листах об этом, что так и так вот такие есть люди еще у нас. Просим прислать сюда представителя разобраться. Они возвратились сюда документы, и по сегодняшний день Бронтарюк работает. Я почему это говорю, об этом статья есть в газете если вы, наверное, знаете. Я хотел бы, чтобы и журналисты такой случай разобрали, потому что это коррупция, которая не выдерживает никак, никакой критики. Как это можно человек, который, во-первых, чужие награды умерших носить это преступление. Во-вторых, мы посчитали, он около 20 тысяч гривен незаконно получил пособие, получает пособие и по льготам, как инвалид войны второй группы, получает пособие за награды, которые незаконно получили присвоил, вот, пособие получает каждому дню победы вот. и так далее. Пишет себя за как, пользуясь служебным положением, как председатель совета ветерана когда представляет список награждений областной облсполком, он себя туда уписывает и получает такие награды. Вот 16 лет вот это управление внутренних дел, вот такой беззаконный, такой беспорядок. Я просто хотел бы, чтобы помогли нам нашей комиссии, потому что председатель комиссии Стецура Иван Коннович получил такое сообщение об этом, что Значит, он, Брандарюк, действительно, участник войны, не выдержал такой несправедливости и сердечный приступ, и он умер. Вот. На четыре человека, вот Курноскин, тоже член инициативной комиссии, инвалид войны, мы пришли просто вам, как говорится, доложить, чтобы вы знали и помогли нам разобраться в этом неприятном вопросе.